успокоили остановку в городе. Это идет э, по сценарию, что ли, Донецка, что у нас идет сначала силовой захват власти, а потом здесь начинает собираться Мелитопольский Майдан. Кому это нужно? Город до сих пор жил спокойно. Зачем эти провокации со стороны Балицкого, который является режиссером, народный депутат, который является режиссером этого позорного сценария? Это рейдерский захват власти за три дня до второго тура выборов, когда можно все спокойно решить цивилизованным путем. Это вообще Непонятно, непонятна позиция прокуратуры, непонятна ну, понятно, позиция и, да, МВД. Они, вот, да. они заняли позицию сторонних наблюдателей. И непонятна позиция, почему народный депутат, когда решаются, принимаются важнейшие законы для страны, да, этот пакет э, находится не на безвизовом режиме. Да, да, он числится не голосовавшим почему-то, а не отсутствующим, а здесь присутствует постоянно зарплату, и руководит вот этим рейдерским из наших захватом. налогов, бюджетников за это день ему начисляют зарплату из наших э, налогов и он просто прогуливает и все этому сходит с рук. Более того, та риторика, которой он обращался к народу, просто поражает. Вот сейчас он назвал нас всех тетушками. В течение полутора лет мы все были и являемся волонтерами общественности города Мелитополя. Он нас называет тетушками. Вчера в шевченко он сказал четко, а мне наплевать. Ему мы задали вопрос, а как вам можно быть наплевать, если вы народный депутат на народ? Слово его, не ворнякайте обращение к нам, заткнитесь. Это же за кого ж нас принимают? На что рассчитывают? Что это пройдет? Мы все интеллигентные люди, которые все болеем душой за свой город. Действительно, я поддерживаю Ларису, что у нас до этого времени было все спокойно. Это на что надо рассчитывать, чтобы так обращаться с народом и с романом.